полетели со мной в город Вифлеем, там родился Христос. Стражи Иерусалима мне донесли, что вы ходили по городу и спрашивали, где нам найти новорожденного царя иудейского. Так отвечайте же, кого вы искали? Мы, мудрецы-волхвы, занимались нашими научными занятиями и изучали небо, а царь Ирод. И вот на востоке увидели новую звезду. Мы поняли, что это значит явление Мессии, как и было предсказано. И рассчитали, что-то должно находиться где-то здесь. И вот мы пришли найти царя и поклониться ему. Мои священники мне говорили, что это должно где-то находиться в Вифлееме иудейском. Как было написано пророком Михеем. Так идите же туда, найдите того младенца царя и доложите мне об этом. Я тоже хочу ему поклониться. Звезда нас поведет вперед, вперед! Глупцы, власть моя, никто ее отнять не смеет у меня. Пусть расскажут лишь волхвы, где найти мне того младенца. Пошлю ему я не дары, а нож вонзенный прямо в сердце. Ночь наступила, спят люди в домах. Только не спят пастухи на полях. Кто-то, склонившись, огонь разжигал, кто-то на дочке тихо играл. Моя овца пасется тут, ее я за версту увижу. Это не твоя овца, это моя. Что тут спорить? Эй, братья, хватит стольни, овцы общие у нас. Ой, что за все глаза в свете? А мечеть вес я слышу голос. Меня не бойтесь, Божьи дети. Послал меня Господь сказать, Иисусе будет благодать. Хлеву его на дети спящие. Идите в город Вифлеем. А по дороге говорите, полную эту новость всем. Спешите. Мы Вифлеемская звезда! Я увидел звезду и пошел вслед за ней. Очень долго иду через толпы людей, через тех, кто понять не желает меня. Насмехаясь мне вслед, так вот день ото дня. Яркий свет не дает мне упасть в темноте. Если трудно идти, поднегнет она мне. С новой силой стою, и что жив еще раз. Сколько раз уж хотел повернуть я назад. Но глаза подниму, и вернется ко мне вера в то, что иду я по верной тропе, что все небо следит беспрестанно за мной, и что надо идти лишь за этой звездой. Ты каюти, тетя, да куда ты идешь? Из стола нельзя, все равно ведь умрешь. Оставь все как есть и запри свои двери, а звезда помигнет мне тихонько, не верь.
И опять поднимаю свой взор к небесам и ищу утепление вновь только там. Слезы вытру платком, боль забуду я вновь. И, хотя нелегко, но и движет любовь. Наконец пошел я, но его не пойму. Неужели мой Бог это скомал хрипу? А права ли звезда, что стоит здесь степья? Поверну мне назад. А кли... Я кли это дэ. Сколько времени шел, да, Верати привык. Почему же теперь мы уверены с ним? Мы же думали увидеть царский дворец. Неужели мой царь здесь хлеву для овец? Опять с верой мысль поднимаю глаза. Вифлеемские там, как и прежде, ведь сам небесный отец послал ее мне, и достаточно. Это я знаю вполне. В нашей жизни так много различных идей. Ты, мой друг, никогда не смотри на людей. Иди, слушай врага, но спеши ко Христу. Слово Божие дало тебе, как звезду. Лишь оно освещает на путь небеса, согревает огнем ледяные сердца, не дает нам свернуть с прямого пути, помогает на Царство Небесное прийти. Давайте подарим Господу наши подарки. Вот тебе мягкая шерсть, чтобы было теплее. Вот тебе ножик, чтобы было веселее. Вот тебе молочка, чтобы ты стал сильнее. Чтобы нам будет лучше всего подарить Христу на Рождество. Раскаяние, любовь и доброту, надежду, веру и сердце чистоту. О, великий царь, прими это золото, как дань, как знак твоей царственности. О, великий Бог, прими этот ладан благоуханный, как знак твоей божественности. О, великий человек, прими эту смирну, как знак твоей человечности. Давайте искренней мольбой пред Господом очистим сердце. Прости, Господь, грехи мои, не с ними помоги расстаться. Отныне в руки лишь твои я полностью хочу отдаться. В эту ночь я благодарю тебя за Рождество Христово, за вечную любовь твою и за твое божественное слово. Ну что-то мы устали, давайте отдыхать. О, мудрецы! Ирод хочет убить младенца! О, нет! Нет! Давайте не говорите ему! Нет, давайте! Давайте! Побывали на этом удивительном событии. Ангел пролетел легко в тишине звенящей. Я желаю вам любви, самой настоящей. В доме было, чтоб тепло, счастье и добро. Родился Иисус Христос, славимся Его! Давай!